Вот у нас по дороге проволокли какую-то херню. Вот так вот. Прочистили. Я не успела выйти, чтобы поснимать. Это у нас так чистят дороги. Чистят, никак, разглаживают. Снег приглаживают. Вот так вот. Добрый день всем. Вот сегодня как потеплело. Аж птички повылазили у нас. Так прямо слышно сразу. Чирикают везде. Вот так вот. Сегодня у нас такой ясный день. Солнечный. Потеплело. 20 градусов. На солнце, может, больше. Теплее, то есть. Телята тут пришли. Как вы тут? Наелись корма? Что-то не очень-то едят. Утром насыпала, еще есть рано. И рассыпали вон. Собирайте. Потеплело, так вы чувствуете, да? Чувствуете, что потеплело? Маленькие мои. Маленькие мои. Старик отдыхает вон. Прячется от молодых петухов, чтобы они ему голову не проклевали. А это клокочет. Тебя в снег, наверное, надо. В снег надо, чтобы ты клокотала там. Здесь нету. Вот одно яйцо. Они день с ночью попутали. Ночью несутся. Пивуньи мои. Пивунюшки. Красотки. Типочки. Типочки. На улице солнышко. Были бы в старом сарае, так можно было выпускать там. У них приспособлено. А в этом не выпустишь. Чё? Петруха, куда ты идешь? Куда ты идешь? Суешься, прям лезешь ко мне. Какая красотка. Прям в руки идет. Ну ты чё? Я тебя так приблизила, что... Чё ты, моя маленькая? А? Модели мои. Вон, щеплатка моя. А это клюнуть меня хочет. Клюет у меня. В колечко клюет. Я тебе клюну. Ты что-то в воде намочила, чук. Жарко, наверное, тебе, да? Петя, петушок. Вот гребень какой. Гребень какой розочкой у этого петушка. Красивый. Вот так вот. А у этого такой. Как кони. Верхом садись и езжай. Что ты там страдаешь, поешь, моя? Это курочка моя бородатая. Откуда взялась, не пойму. Яйца на рынке покупала у деда одного. Наверное, оттуда.
Платьице у нее такое красивое. Красотки мои, красотки, красотки. Никто там не родил у вас? А то чуть не сморозили. Ягненка хорошо вовремя увидела и принесла. Вон вороны сидят. В мороз-то не сидят, а от теплила сидят. Красавицы. Сейчас воды вам нальют. Пить будете. Че? Пить ждете? Пить ждете, умницы мои. Сейчас. Мехкун, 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 Мехкун. Идите сюда, идите пить. Стоят они тут, ждут. Засранцы. Стайки долго сидят. На улице рано не выпустишь, холодно. Зачумазились маленько. Ну ничего, чистятся скоро. Сейчас пустят вас пить. Вот так вот. Приготовила вот такие вот булочки. Сейчас растаиваются. Вот так вот между делом сейчас постряпаем и чайку попьем. Они у меня сдобные. Вот они там сидят. Уже подошли так. Хорошенько. Не знаю, что будет сейчас. Ну, дождемся. Вон вчера какая девочка маленькая родилась. Черно-белая. Сиротка ее родила. А сиротка, потому что ее маму волки съели. Она ягненком осталась сиротой. Че, мои хорошие? Подросли уже? Подросли? Молодчики. Маленькие мои. Ну ладно, пойду гнать. Всех гнать сюда. Сейчас корыто уберем за стенку. Корыто вот сюда ставим на ночь. Туда. Ведро уберем. Пойду пригоню этих. Пригоню. А то уже
Ну, сегодня метель такая. Все позамело. Кать. Они уже пришли, мои хорошие. Ну идите. Кать. Идите в Пуню, забегайте. Забегайте на место. Забегайте. Надо посмотреть. Все, ну что ты, Михкун? Беги. Догоняй девочек. Я сейчас туда схожу. Может кто родил? Да я не знаю. Вроде все тут. Забегай, Михкун. Как он караулит своих девочек. Маленький мой. Ну все. Ночуйте. Все понимают, что тепло. Где тепло, где поесть. Так вот. Ведро занесу. Вот они. Играют они. Молоко выпили. Играете. Где ваша мамаша? Прячется от вас. Че? Вон идет. Идет мамаша. О, хвост какой кривой у него. У этого тоже кривой хвост. Иди к ним. Иди. О, голоспинки. Вот эти вот так вам вытряхну. Потом принесу свежую насыплю. Фу. Солома. Вот так вот. Жарко, наверное, вам. Такие прямо тяжелые. Ишь ты. Где ты? Перепелочки.